Меня зовут Феликс Гениев, я управляющий партнер адвокатского бюро Гениев и партнеры. Мы занимаемся юридическим обслуживанием бизнеса, мы занимаемся налоговыми спорами, банкротными, корпоративными спорами и уголовно-правовой защитой бизнеса в том числе. Мы базируемся в Казани, работаем по всей России. Сегодня мы будем разговаривать про налоги не как таковые, мы будем разговаривать не про режимы, не про ставки и так далее. Мы будем разговаривать про риски, с которыми сталкиваются предприниматели, собственники бизнеса и руководители непосредственно при своей деятельности. Как наша практика показывает, бизнес сам по себе неплохой, несмотря на то, что суть проблема заключается в том, что бизнес не может выстроить изначально позицию защиты, и логика налоговой ими не понимается. На экране топ-5 популярных схем по версии налоговой уклонения от уплаты налогов, так называемой агрессивной оптимизации. Это бумажный НДС, дробление, привлечение самозанятых, регистрация в льготных регионах и ИП управляющий. И 95% нашей практики это бумажный НДС. Это бумажный НДС, и, собственно, его мы, будем сегодня и обсуждать. Можно переключать. До того, как начну полностью расклад, введу вас в контекст. Начнем со статистики ФНС. Запоминать цифры не обязательно. Основная суть заключается в том, что количество выездных налоговых проверок в последние годы уменьшается, но увеличивается средний чек по ним. Соответственно, что это означает? Что налоговая, если приходит с проверкой, она уже идет с фактурой. Без предполагаемого доначисления налоговый орган с проверкой не выходит. Он по факту проверку проводит уже изначально за кадром. В ходе проверки все просто легализуется по большому счету. Обратите внимание, за 23-24 год средний чек по выездным налоговым проверкам по одной проверке 65 миллионов рублей, а с 2025 года средний чек повысился почти до 83 миллионов рублей за одну выездную налоговую проверку. В регионах и в Москве, соответственно, чеки немножко разные. По Татарстану, если брать, в прошлом году было 45 миллионов рублей, в этом году около 65 миллионов рублей. Многие бизнесмены считают, что суд – это план «Б». В случае, если с налоговой не разберемся, пойдем в суд. Но, к сожалению, в последнее время это финал плохого сценария. Странно, конечно, это слышать, наверное, от юриста, но вместе с тем я всегда за профилактику, нежели уже попадать в суд. Смотрите судебную практику и статистику по ней. По судам первой инстанции, по спорам налоговым, я говорю про налоговые споры, да? Всего лишь 30% решений выносится в отношении налогоплательщиков, в пользу налогоплательщиков. И 70% соответственно идет в пользу налогового органа. Если смотрим более вышестоящие инстанции, апелляционные и кассационные, там всего лишь 14-12% в пользу налогоплательщиков. Соответственно, вот это то, куда лучше смысл туда вообще не суваться и не ходить, на мой профессиональный взгляд. Всем, наверное, известно, что налоговый орган сегодня это технологический гигант, который видит в режиме реального времени всю финансовую жизнь страны. Если для выявления каких-то схем и нарушений раньше надо было месяцы, нужны были месяцы, сейчас для этого пары секунд достаточно для искусственного интеллекта, чтобы вычислить, какие нарушения происходят в данный момент. Рискоориентированный подход – это подход, когда налоговый орган приходит, уже зная, что есть нарушение, да? Они не приходят, как раньше все полагали, раз в 3 года, каждому 10-му, не по алфавиту и не каждому явно. Они приходят именно к тем, кто по версии налогового органа имеет риски нарушений, это первое, и второе, имеет активы и деньги. В пустые компании налоговый орган никогда не приходит с проверкой. Далее сужаем наш, скажем так, фокус, возвращаемся именно к НДСу. Первоначально это все выявляет, естественно, искусственный интеллект. Есть система АСК НДС, так называемая, которая формирует изначально так называемый федеральный реестр предполагаемых выгодоприобретателей. После того, как эта система смотрит цепочку счетов фактур в парах, да, видит разрыв, дальше начинается работа человека. Как это работает, да? Сначала система видит цепочки разрывы, дальше выявляется, где налог вычет заявлен, но налог не уплачен, и в последующем находится ближайшая, живая, реально существующая контора с ресурсами, с сотрудниками, с имуществом и с деньгами,
Это, как правило, и есть заказчик схемы, выгодоприобретатель так называемый. После того, как налоговый орган при помощи своих инструментов интеллектуальных вычисляет так называемого нарушителя, начинается непосредственно работа уже с самими инспекторами. Начинают приходить требования относительно тех так называемых спорных контрагентов в отношении нас, наших контрагентов, начинают вызывать на допросы, на так называемые беседы победительные, где нам показывают вот те самые деревья связей, да, и предлагают уточниться по налоговым обязательствам в НДС, иначе мы придем к вам с выездной налоговой проверкой. Это самая частая история, именно вот в этой стадии к нам обращаются налогоплательщики с вопросом деэскалировать этот спор. Есть несколько стратегий при общении с налоговым органом. Если позиции сильные, мы предоставляем документы и забываем как страшный сон. В принципе, налоговый тоже ошибается, иногда направляет требования, когда все в порядке. Есть позиция слабая, но с возможностью усилиться. Тут в данной ситуации мы начинаем уже смотреть документы и собирать доказательства, подтверждающие реальность этих сделок. Да? Смотрим документы первичные, смотрим документы, которые косвенно подтверждают реальность сделки. Проводим опросы, либо подготавливаем свидетелей, контрагентов, либо работников нашего клиента, скажем так, и сопровождаем их на допросы. И если позиции слабые, если условно, скажем так, в книге покупок элементарно только цифра, дата и номер, счет фактуры, то мы уже занимаем другую позицию затягивания, стараемся, чтобы выпадающий год просто выпал. Начинаем вести переговоры и в какой-то момент, возможно, рекомендуем уточниться в определенных моментах. Естественно, мы уточняться рекомендуем в более поздние периоды. Например, в этом году выпадает 22 год. Мы рекомендуем, как правило, уточниться за 24 за 25 года, чтобы, в принципе, налоговый орган был удовлетворен, но вместе с тем мы пеней с 22 года не получим в случае уточнения. Цифры перевел для того, чтобы показать, насколько эффективны вот те самые контрольно-аналитическая работа. Смотрите, собираемость за выездные налоговые проверки. В ходе выездных налоговых проверок за 2024 год налоговый орган собрал 150 миллиардов рублей. А в ходе аналитической работы 258 миллионов рублей. Соответственно, насколько, тут прям четко видно, насколько эффективен инструмент аналитической работы для налогового органа. И скажу я вам, этот инструмент эффективен и для налогоплательщика на самом деле, потому что иногда лучше уточниться на пару, скажем так, миллионов рублей и не допустить выездную налоговую проверку, но при этом, естественно, оценив все за и против. И не допустить налоговую проверку, потому что если мы в святые святых пустим налоговый орган, да, в ходе проверки мы можем получить еще и НДС, который и не попал в ФРПВ, можем получить еще и прибыль, в последующем вылезут подотчетные цифры какие-то, да, взносы социальные, лизинги, которые там за бесценок были выведены и так далее. Вот это все в случае необходимости мы, естественно, оцениваем риски все за и против, и после этого даем рекомендацию клиенту уточняться в тот или иной момент времени, или все-таки держать оборону и ни в коем случае не допускать, скажем так, это уточнение. Официальной какой-то суммы, с которой начинается выездная налоговая проверка, ее не существует. Но мы ориентируем налогоплательщиков на 5 миллионов рублей. В случае, если в ФРПВ попали цифры 5 миллионов рублей НДС за 3 предыдущих года, тогда, скажем так, реальность назначения выездной проверки, на наш взгляд, довольно-таки высока. Потому что кроме 5 миллионов рублей может быть еще много чего, что не попало в ФРПВ. И мы это понимаем. И в любом случае, мы, когда клиент обращается к нам, мы в первую очередь начинаем узнавать, все ли попало в ФРПВ. Если еще то, что не попало, что с прибылью, насколько реальны сделки, насколько были проплаты проведены в отношении этих контрагентов. И все это оценивая, даем уже, соответственно, рекомендации. Следующий момент, когда налоговая история переходит в уголовную правовую плоскость. Пропускаем саму налоговую проверку, скажем так, да? Налоговая проверка, допустим, все-таки назначена, проведена, есть доначисление. В каком случае налоговый орган направляет материалы в Следственный комитет? Это налоговая проверка проведена, есть доначисление, сумма доначислений достигает
2,7 миллионов рублей в отношении физлица, если проверка проводилась, и 18 миллионов 750 миллионов рублей, если в отношении юридического лица проверка проводилась. Если вот эта сумма набралась в ходе выездной налоговой проверки, и в течение 75 дней после вступления решения налогового органа не уплачен этот налог, соответственно, налоговый орган направляет материалы для принятия решения о возбуждении уголовного дела в Следственный комитет. Для понимания привел судебную статистику по уголовным делам. Запоминать цифры опять-таки не надо, объясняю логику. Каждый год, за последние 3 года, вот посмотрел статистику судебного департамента. 500 000 человек осуждается каждый год. Оправдано 0,2%. Соответственно, 2 человека за 1000 дел, на 2 дела на 1000 оправданий. Ну, по факту их нет, по вашему счету. И смотрите долю налоговых дел. Из 500 000 200-300 дел. А оправдано за последние 2 года 0 человек. Да? Я вам объясню, почему так мало налоговых дел в суде. Есть очень четкая логика, в последующем поймете почему. Но надо вот эти цифры помнить, и в последнее время наметилась тенденция на назначение реального лишения свободы по налоговым делам. За 25 год уже 7 человек осуждены были за полгода, хотя в прошлом году было 4. Какие статьи есть по уголовные статьи по налоговым составам, да? 198 по физлицам, 199 по юридическим лицам. Пороги, я вам уже сказал, 2,7 для физических лиц, но эта сумма должна набираться в пределах 3 финансовых лет подряд. Если эта сумма набирается за 4 или 5 лет, состав преступления, соответственно, нет. Эти преступления относятся к преступлениям небольшой и средней тяжести, и, соответственно, уголовные дела могут быть прекращены в связи с возмещением ущерба. Возмещением ущерба по налоговым составам является уплата недоимки, пеней и штрафов. Можно дальше? И надо обратить внимание, что неуплата налога, не любая неуплата налога является преступлением. Преступлением является неуплата налога в связи с искажением фактов хозяйственной жизни в декларации. То есть, если в декларации заявлен налог уплатить, но вы не уплатили, это не преступление. Порядок возбуждения уголовных дел по налогам тоже есть определенную специфику имеет. Поводом для возбуждения дела является только материал, поступивший со вступившим в силу решением налогового органа в Следственный комитет. То есть не надо пугаться, то, что кто-то кляузу напишет заявление, там, жалобу, донос какой-то, и сразу же Следственный комитет возбудит дело. Нет, такого нет и быть не может, потому что вот есть такой определенный порог. Это вступивший в силу решение налогового органа, который имеет определенный размер плода начисления. Что происходит на практике? Объясню преамбулу. Да? Есть следователи, они государственные служащие, у них есть свои показатели, так называемые палки, уже мы, наверное, с советского времени все это знаем. Так вот, палки у налоговых следователей – это не дела возбужденные, не дела, направленные в суд, это суммы, возмещенные в бюджет. Соответственно, следователь тоже человек, тоже, соответственно, имеет свойство лениться. У него желание быстро возместить налоги с минимальными усилиями. Что он делает? Он говорит: давайте-ка мы откажем возбуждению уголовного дела в отношении вас. Что вы за это получите? Да? Не будет следов о привлечении к уголовной ответственности в ИЦ, в случае чего ваши дети смогут устроиться в правоохранительные органы в будущем. Не будет арестов имущества и денежных средств организации физического лица, потому что это прям хрестоматия. Обязательно все счета арестовывают и не дают работать организации. Это прям 100% делается. Не будет производиться обыски в офисах и жилищах фигурантов дел, их близких родственников, потому что к родителям прийти это прям обязательно надо Следственному комитету, скажем так, инструмент давления любимый. И даже к заказчикам приходят, выносят компьютеры, через них тоже влияют. Соответственно, еще новый лайфхак, который в последнее время они начали использовать, потому что проверки выходят, как я говорил, возбуждаются за 3 года, а проверки, как правило, проводятся 3 года, допустим, и 9 месяцев по НДС. Они говорят: мы возьмем тот период, где сумма меньше, давай договариваться. Возмещай там, где меньше, мы откажем возбуждению уголовного дела. Но если не договорились, скажем так, возбуждается уголовное дело. После возбуждения уголовного дела следователь не прекращает свою практику, скажем так, свое дело по побуждению к возмещению ущерба. Наоборот, начинается еще более жесткие инструменты применяют, начинают возбуждать уголовные дела
по смежным составам, по составам так называемым помощникам следователя. Может, следующий. Это легализация и 187 статья неправомерный оборот средств платежей. Обратите внимание, то, что любой вывод денежных средств на счета технических контор и любое подписание платежного поручения в отношении конторы технической образуют вот эти составы преступлений. Чем они опасны? Они уже тяжкие составы, они не прекращают в связи с возбуждением, в связи с возмещением ущерба. Кстати, многие блогеры под это попали, да? Они сначала были несговорчивы, потом они возместили, но к этому моменту уже были возбуждены 187 и 174, и поэтому в отношении них уголовные дела были последующие не прекращены, до сих пор они находятся под домашним арестом, и тот даже под стражей, по-моему. Вот. До 7 лет лишения свободы предусмотрено, и самое сладкое для следователя, он прям любит это, прям обязательно скажет, и даже применяют. По 187 статье возможно применение мер пресечения в виде заключения под стражу. Арест, соответственно. По налоговым делам они прямо запрещены в законе. А по 187 уже возможно, и это они прекрасно используют. Теперь, наверное, понятно, почему нет уголовных дел по налоговым судам. Да? Вот после всего этого, кто выдержит, они находят там, клиенты находят кредиты, инвесторов, кого угодно, но находят эти деньги, возмещают бюджет и после этого спокойно живут или неспокойно уже, кому как. И мало кто попадает в суды по налоговым составам в связи с этим. Следующая история. Что же делать? Что же делать, да? Надо помнить, то, что защита начинается далеко до открытой стадии конфликта. Надо начинать с момента заключения договоров с контрагентами. Волшебная история, да? Должна осмотрительность. Все слышали мы про это. Но никто нифига не соблюдает, извините за сленг, да? Все просто на самом деле. Провести фактическую юридическую проверку контрагента потенциального. Это прям история золотая жила. Они очень сильно выручают в судах. Смотрим. Если офис, если штат у контрагента, оборудование, сайт, отзывы, ресурсы, что вообще есть, все роем, смотрим и фиксируем до заключения договора. Смотрим в ЕГРЮЛ, нет ли сведений о недостоверности по директорам, по юрадресу, о предстоящем исключении. По сайтам арбитражным судам смотрим обязательно, нет ли крупных споров, либо сведений о банкротстве организации. Да? Сайты приставов – обязательная история. Наличие документов первичных – это, понятное дело, это база. Без счетов фактур мы, в принципе, не имеем права включать в книгу покупок какие-либо документы. Это обязательно, и без этого разговора быть не может. Подтверждение оплаты. 80% успеха, на мой взгляд, это подтверждение оплаты. Потому что никакой суд не поверит, что 3 года тому назад кто-то вам отгрузил там какие-то товары на 20 миллионов рублей, не получил оплату и даже ни одного письма не написал, что давайте-ка вы мне оплатите. Да? Забыл, ликвидировал контору через год, и через год еще и умер директор, наверное. Да? Но это, к сожалению, прям классическая история. Что не проверка, у нас вот это. Оплаты нет, бумажек накупили, сидим довольные, и ничего, и начинается вот работа. Сделаем мне что-нибудь. Ну, делаем что-нибудь, но лучше начинать сначала и выстраивать защиту уже на стадии подбора контрагента. Дальше, опять-таки, максимальная задача наследить, да, косвенные признаки реальности сделки. Логистические документы, документы по пропускам. Если это СМР, обязательно списки согласовываем, переписку создаем деловую с контрагентами. По исполнительной документации, опять-таки по сформированию списков, кто будет проходить на объекты, да, и так далее. И любыми способами подтверждаем реальность сделки. Есть у нас несколько кейсов. Для справедливости ради, да, я вам сказал, что 30% дел в судах заканчиваются в пользу налогоплательщиков, 70% в пользу налогового органа. Для справедливости ради, да, скажу что статистика нашей налоговой практики 70% дел в пользу нас. Феликсу давайте поаплодируем.